Вы храпите. Почему это не всегда признак богатырского здоровья и не всегда это так безопасно? Может быть, это признак синдрома обструктивного апноэ сна, который сопровождается, кроме храпа, остановками дыхания во сне ночью, дневной сонливостью. Вы засыпаете либо во время совещания, либо даже за рулем. Ваше артериальное давление не подвластно вам и препаратам, которые вам назначили. Оно все время лезет вверх. Вы находитесь в состоянии ожирения и ничего с этим не можете сделать. Наверняка все это синдром обструктивного апноэ сна. Вам необходимо обратиться к сомнологу, чтобы незамедлительно решить эту проблему. Иначе риск инсульта и инфаркта возрастает в 4-6 раз.